오늘 6강입니다. 5가지 확신입니다. Это 6-я лекция, 5 уверенностей. 고린도후서 13장 5절입니다. 2 Коринфянам 13:5. 너는 믿음 안에 있는가? 너희 자신을 시험하고 너희 자신을 확증하라. 예수 그리스도께서 너희 안에 계신 줄을 너희가 스스로 알지 못하느냐? 그렇지 않으면 너희는 버림받은 자니라. Испытывайте самих себя. Верили вы, самих себя исследуйте. Или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас? Разве только вы не то, чем должны быть? 신앙생활에 있어서 가장 중요한 것은 믿음입니다. Самое важное в нашей жизни веры — это вера. 하나님은 우리에게 믿음을 주시고 믿음을 고백하기를 원하십니다. Бог дал нам веру и желает, чтобы мы свою веру исповедовали. 그리스도를 믿을 때 우리가 구원받습니다. Когда мы с вами верим в Иисуса Христа, тогда получаем спасение. 우리는 하나님이 살아 계심을 믿고 신앙생활하는 겁니다. И мы с вами ведем жизнь веры, веря в то, что Бог жив. 하나님이 우리에게 기도응답을 약속하실 때에도 하나님의 능력을 믿고 기도할 때 응답 주신다라고 말씀하셨습니다. Конечно, Господь дал нам обещание дать нам ответы на молитву, но мы получаем ответы на молитву тогда, когда верим в то, что Бог может дать нам эти ответы. 그래서 5가지 확신을 다른 말로 말하면 5가지 믿음을 가지고 있어야 됩니다. И 5 уверенностей, другими словами, можно сказать, что это 5 видов веры. 믿음의 반대는 불신앙입니다. Противоположное значение слова «вера» — это неверие. 왜 하나님은 우리에게 믿음의 확신을 가지라고 하실까요? Почему мы должны иметь уверенность? 사단이 우리를 속이기 때문입니다. Потому что сатана нас обманывает. 그러면 확신을 무엇을 근거로 가져야 될까요? А на чем должна основываться наша уверенность? 그게 오늘 고린도후서 13장 5절에 답이 на와 있습니다. Об этом говорится во 2 Коринфянам 13:5. 스스로 우리 자신 스스로 말씀으로 구원을 확증하라는 겁니다. Мы должны самостоятельно, сами себя исследовать через Слово. 마귀는 말씀을 가장 두려워합니다. Сатана больше всего боится Слова Божьего. 우리가 말씀을 정확하게 믿고 이 말씀이 우리의 영혼, 마음, 생각 속에 믿음으로 편집돼야 됩니다. Мы должны верить в Слово Божье, и это Слово Божье должно быть подытожено в наших сердцах. 제가 가지고 있는 구원을 말씀으로 편집해 보겠습니다. Я попробовала подытожить спасение через Слово Божьего. 구원의 계획입니다. План спасения. 에베소서 1장 3절로 5절에 영세전에 우리의 모든 구원의 계획을 하나님이 세우셨습니다. Ефесянам 1 глава, с 3 по 5 стих сказано, что спасение Бог запланировал еще до сотворения мира. 구원의 방법입니다. Способ спасения. 에베소서 2장 8절 9절에 은혜로 인하여 믿음으로 구원받습니다. Значит, Ефесянам 2 глава, с 8 по 9 стих, мы получили спасение благодатью через веру. 그러면 구원의 내용입니다. Содержание спасения. 에베소서 2장 1절로 7절에 과거, 현재, 미래 문제 해결입니다. Ефесянам 2 глава, с 1 по 7 стих, спасение — это разрешение проблем прошлого, настоящего и будущего. 구원받은 자가 누릴 축복, 좀 전에 강의했던 7가지 신분 권세입니다. И также благословение, которое верующего человека, это те статусы власти, о которых я говорила на прошлой лекции. 구원의 증거가 뭐냐? 요한 1서 5장 11절로 13절에 증거는 이것이니 그리스도가 마음에 있으면 구원을 받았다라고 기록되어 있습니다. И в чем заключается доказательство того, что мы получили спасение, как сказано 1 Иоанна 5 глава, с 11 по 13 стих, заключается в том, что мы имеем Христа и в нем имеем жизнь вечную. 내적 증거는 그리스도가 믿어지는 겁니다. Что такое внутреннее свидетельство? Оно заключается в том, что мы верим в Иисуса Христа. 그러면 외적인 증거는 13절에 하나님의 말씀이 그것을 증언하고 있습니다. А внешнее свидетельство, о нем говорится в 13 стихе, говорится о Слове Божьем. 저의 구원의 확신 선구가 요한복음 5장 24절입니다. И также уверенность в спасении — это Иоанна 5:24.
영생을 얻었고 심판에 이르지 아니하나니 사망에서 생명으로 ом겼다. 저의 구원 선고입니다. Вот за этот стих я держусь, где говорится о том, что верующий, пославшего меня, имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел из смерти в жизнь. 오늘 6강의가 이 구원을 확증하라는 겁니다. И в сегодняшней лекции мы будем говорить о том, что нужно удостовериться, убедиться в спасении. 네 자신을 믿음 안에 있는가 말씀으로 확증하라는 겁니다. Нужно исследовать самих себя и в слове убедиться, имеем ли мы спасение или нет. 제가 가지고 있는 구원의 말씀입니다. Это слово спасения, которое я имею. 그래서 첫 번째 가져야 될 확신이 뭐냐? 나는 구원받은 하나님의 자녀라는 확신을 말씀으로 가지고 있으셔야 됩니다. Первая уверенность, которую мы должны иметь, это уверенность в спасении. 저는 어떻게 구원받았냐? 예수가 그리스도란 사실이 믿어져서 구원받았습니다. Как мы получили спасение? Получили спасение благодаря тому, что нам поверилось в то, что Иисус есть Христос. 그래서 에베소서 2장 4절로 9절에 4절 5절에 보니까 하나님의 사랑으로 인하여 믿음으로 구원받은 겁니다. Поэтому Ефесянам 2 глава, с 4 по 9 стих сказано, что человек получает спасение через веру. 하나님은 우리에게 사랑을 주셨고요. 그 사랑을 은혜로 받았고요. 그 사실을 믿음으로 말미암아 구원을 선물로 받은 겁니다. Бог дал человеку свою любовь, и эту любовь человек получает благодатью через веру, и в итоге спасение дается даром. 에베소서 1장 3절로 5절에 알고 봤더니 창세전에 하나님이 저에게 구원 주려고 준비하셨습니다. В Ефесянам 1, 35 сказано, что Бог предоставил нас 3:5, вернее, извините. Сказано, что Бог предоставил нас к спасению еще до сотворения мира. 고린도전서 12장 3절로 우리 목사님이 저에게 복음 전했을 때 성령께서 저에게 믿어지는 은혜를 주셨습니다. И также 1 Коринфянам 12:3 это слово, которое нам пастор мне передал, когда передавал мне благую весть. 사도행전 13장 48절에 제가 25살 때 정확하게 예수님을 영접했습니다. И когда мне было 25 лет, я точно приняла Иисуса Христа в свое сердце, как об этом сказано в Деянии 13:48. 그래서 제가 하나님이 작정된 시간표에 저에게 구원을 은혜로 주셨습니다. Я благодати получила спасение в то время, когда Бог это предоставил. 요한일서 5장 11절로 13절에 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 저에게는 정확한 영생이 심겨졌습니다. Благодаря вере Иисуса Христа я получила жизнь вечную, как об этом сказано 1 Иоанна 5 глава с 11 по 13 стих. 그래서 요한복음 10장 28절에 하나님이 저에게 영생을 주셨는데 멸망하지 않고 이 영생을 겉도 누구도 빼앗아갈 수 없습니다. Поэтому Иоанна 10:20 сказано, что Бог дал мне вечную жизнь, и эту вечную жизнь никто не может у меня отнять. 28, 10:28. 6장 17절에 사도 바울이 영적 싸움을 이야기하면서 구원의 투구를 써라 이렇게 말합니다. Дальше Ефесянам 6:17 Павел говорит о всеоружии Божьем. Он говорит, чтобы мы одели шлем спасения. 제가 그리스도가 믿어져서 나는 구원받은 하나님의 자녀가 확실하다는 것을 이 성경 말씀 가지고 확신하고 있습니다. Я уверена в том, что я поверила в Иисуса Христа и получила спасение через вот эти именно места из Писания. 내가 이 구원의 확신을 딱 가지고 나서 저에게 생긴 하나의 축복이 뭐냐면 나는 하나님의 자녀라는 자부심이 생겼습니다. И когда я убедилась вот в этих местах из Писания, что появилось во мне? Во мне появилось чувство собственного достоинства, потому что я являюсь Божьим чадом. 내 인생의 과거, 현재, 미래 문제를 예수님이 다 끝낸 나는 하나님 자녀다라는 자부심을 하나님이 저에게 선물로 주셨습니다. Бог дал мне в подарок чувство собственного достоинства, и я поняла, что я являюсь чадом Божьим, у которого решены проблемы все прошлого, настоящего и будущего. 저는 예수 믿기 전에 수많은 열등감으로 시달렸습니다. Когда я была еще неверующим человеком, я очень часто сравнивала себя с другими людьми. 비교 의식에 사로잡혀 있었습니다. И у меня было чувство собственной неполноценности. 피해 의식 속에 시달렸습니다. Я постоянно чувствовала себя неполноценной и сравнивала себя с другими людьми. 제가 태어난 것 자체를 행복해 하지 않았습니다.
То есть меня не радовал тот факт, что я вообще, в принципе, родилась на этой земле и существую. 예수 믿기 전에 부모를 향한 감사가 하나도 없었습니다. И до веры в Иисуса Христа я ни разу не благодарила Бога за своих родителей. 진짜 내가 예수 믿고 구원받고 난 후에 진짜 그리스도께서 나를 구원하기 위해서 자기 자신을 생명으로 내주고 나를 샀구나. 그거 아는 순간에 내 안에 모든 상처가 치유됐습니다. Но когда я уверовала в Иисуса Христа и поняла, что, оказывается, для того, чтобы меня спасти, Христос ценой своей жизни купил меня, и после этого все раны мои исцелились. 우리가 사역하는 많은 아이들 속에는 사단이 상처를 통해 많은 아이들의 영적 상태를 무너뜨려 놨습니다. И также вы должны знать, что также и в ремнантах сатана сеет раны, и через эти раны он их разрушает. 끊임없이 그리스도의 사랑을 전달해 주셔야 됩니다. Поэтому мы должны постоянно говорить о любви Христа. 두 번째는 구원받은 제가 기도할 때마다 반드시 하나님은 정확한 시간표에 응답한다라는 확신을 가지고 있습니다. Во-вторых, мы с вами должны иметь уверенность в том, что когда мы молимся во имя Иисуса Христа, Бог непременно отвечает нам в свое расписание. 정말 그리스도는 모든 문제 해결자이기 때문에 이 이름으로 무엇이든지 기도하면 하나님이 응답 주신다는 사실을 저는 믿고 있습니다. Я верю в тот факт, что Иисус является решителем всех проблем, и поэтому, если мы будем молиться во имя Его, то непременно Бог будет давать ответы на молитву. 마태복음 16장 19절에 예수 믿는 순간에 나에게는 보좌문을 열 수 있는 천국 열쇠가 있다라는 걸 저는 믿습니다. И также я верю, что у меня есть ключи Царства Небесного, которые открывают двери к Небесному престолу, как об этом сказано в Матфея 16:19. 그래서 마가복음 11장 22절로 24절에 내가 진짜 하나님의 능력을 믿고 기도합니다. И Марка 11 глава, с 22 по 24 стих, поэтому я по-настоящему с верой молюсь. 저는 평상시에 하나님이 나와 함께 하심을 의도적으로 자꾸 생각하려고 합니다. И я постоянно себя заставляю думать в обычное время, в обычные дни о том, что Бог пребывает вместе со мной. Я себя тренирую так, чтобы я постоянно об этом думала. 저는 저에게 문제가 올 때마다 하나님이 나와 함께 하신다. 이렇게 계속 내 자신에게 되뇌입니다. Я постоянно себе напоминаю о том, что Бог пребывает вместе со мной, когда ко мне приходят какие-то проблемы. 그 하나님은 모든 걸 할 수 있다. 계속 저에게 각인시킵니다. Я постоянно сама в себе сею, что Бог может все. 제가 사역하다 보면은 인간관계 갈등이 많이 옵니다. Когда мы идем в служение, к нам приходит очень много конфликтов в отношениях с людьми. 때로는 제가 오해받을 때도 있습니다. И даже бывают у меня какие-то проблемы. 때로는 제가 다른 사람에게 상처 줄 수도 있습니다. Я кого-то обижаю или меня обижают. 인간관계 갈등 올 때마다 하나님이 알고 계신다. 계속 의식합니다. И когда приходят конфликты в отношениях с людьми, я всегда себе говорю, Бог все знает. 요셉이 성폭행범으로 오해받아서 감옥에 끌려갔을 때 하나님이 요셉과 함께 하시고 다 알고 있었잖아요. Когда Иосифа обвинили ложно и его посадили в темницу, он знал, что Бог пребывает вместе с ним, и что Бог все знает. 저에게도 인생 살면서 제가 할 수 없는 많은 위기와 어려움이 찾아옵니다. И также в моей жизни тоже приходит очень много трудностей и проблем, которые я не могу решить. 나는 못하는데 하나님은 하실 수 있다. 의식적으로 계속 각인시킵니다. И поэтому я сама в себе запечатлеваю и говорю сама себе, я не могу решить все это, но Бог может. 하나님이 함께하고 하나님이 다 알고 있고 하나님은 무엇이든지 할 수 있는 분이다. Бог все знает, Бог пребывает вместе со мной, и Бог все может. 그래서 내가 할 수 없음을 고백하고 하나님께 질문하고 하나님께 간구합니다. Я говорю, что я ничего не могу, и поэтому я задаю Богу вопрос и Бога вопрошаю. 누가복음 11장 5절부터 13절에 우리가 기도하고 포기하지 말아야 될 이유를 설명하고 있습니다. И Луки 11 глава с 5 по 13 стих говорится о том, почему мы должны не отчаиваться, когда мы молимся. 반드시 하나님이 응답할 거니까 기도하고 포기하지 말아라고 말씀하고 계십니다. Но говорит нам, что мы ни в коем случае не отчаиваемся, когда молимся, потому что Бог непременно нам ответит. 누가복음 18장 1절에 8절에는 기도하고 낙심하지 말아야 될 이유를 설명하고 있습니다.
Также в Луки 18 главе с 1 по 8 стих говорится о причине, почему нам должно всегда молиться и не унывать. 요한일서 5장 14절로 15절에 하나님의 뜻을 위하여 기도할 때 응답 주신다라고 약속되어 있습니다. 1 Иоанна 5 глава 14-15 стих говорится о том, что мы имели дерзновение просить по воле Божьей. 그 하나님의 뜻은 마태복음 6장 33절에 그의 나라와 의가 이루어지도록 기도하는 것입니다. Что значит молиться по воле Божьей? Это молиться за то, чтобы исполнилось Божье Царство и Его праведность. 하나님의 뜻은 사도행전 1장 3절에 하나님의 나라의 일들이 이루어지도록 기도하는 것입니다. И также молиться по Божьей воле, это значит молиться за то, чтобы исполнялись дела Божьего Царства, Деяния 1:3. 에르미야서 33장 1절로 3절에 시대들에 갇혀 있던 에르미야가 하나님께 기도했는데 하나님이 응답 주실 것을 약속하셨습니다. Также Иеремия 33, 1:3, когда Иеремию посадили в темницу, Бог обещал ему дать ответ на молитву. 저는 만물이 복종하는 그리스도 이름으로 실제로 기도합니다. Я реально молюсь и повелеваю именем Иисуса Христа, которому повинуется вся вселенная. 저는 크게 두 가지를 가지고 기도합니다. Я молюсь за две большие темы молитвы. 그 첫 번째가 예배 때 나오는 1부, 2부 강단 말씀을 언약으로 붙잡고 기도합니다. Во-первых, я держусь за завет, который нам говорится с кафедры на первом богослужении, втором богослужении. 그 다음에 두 번째는 교회 광고에 나와 있는 미션을 붙잡고 기도합니다. И во-вторых, я молюсь за те объявления, которые даются во время богослужения, и также за миссию, которую дает пастор на богослужении. 기도를 하는 것보다 더 중요한 것은 정확한 언약을 붙잡고 기도해야 됩니다. Конечно, важно молиться, но важнее этого держаться за точный, конкретный завет и молиться. 많은 것을 기도하는 게 중요한 게 아니라 하나님이 주신 미션을 붙잡고 기도해야 됩니다. Важно молиться не за многие темы молитвы, немного молиться, а молиться, держась за миссию, которую Бог дал вам. 하나님은 예배 시간에 하나님이 성취하실 언약을 강단 목회자를 통해 전달하십니다. Во время богослужения через пасторов с кафедры Бог дает слово, которое непременно исполнится. 저와 저희 교회에 이루실 미션을 하나님은 주보 광고에 날짜와 시간을 정확하게 기록하셔서 기도 제목을 우리에게 주고 계십니다. И также, когда это слово будет исполнено, Бог дает конкретное время, дату, когда говорится о объявлениях. 그 다음에 제일 중요한 게 사죄의 확신입니다. Еще важная уверенность — это уверенность в прощении грехов. 우리는 그리스도의 그 보혈의 피로 죄 사함을 받았습니다. Мы с вами получили прощение грехов благодаря крови Христа. 저와 여러분이 가지고 있는 원죄가 얼마나 무섭냐. 그리스도가 죽어야만 되는 모든 피와 물을 다 쏟아야만 될 만큼 우리가 가진 원죄가 무서운 겁니다. Насколько страшен наш первородный грех, который мы имеем, что Христу пришлось пролить всю свою кровь до капли последней и умереть, чтобы мы получили прощение грехов. 그래서 에베소서 1장 7절에 그 그리스도께서 우리에게 죄 사함을 주셨다라고 말씀하셨습니다. Ефесянам 1:7 сказано, что Христос искупил нас от грехов. 골로새서 1장 14절에도 그리스도 안에서 죄 사함을 받았다라고 기록합니다. И также Колоссянам 1:14 сказано, что мы имеем искупление грехов в Нем. 구약 성경의 이거 이사야 1장 18절에 이사야 선지자가 우리의 죄가 눈처럼 양털처럼 용서받았다라고 비유했습니다. И также Исайя 1:18 сказано, что наши грехи стали белыми, как снег, и белыми, как волна. 이사야 43장 25절에는 우리의 죄를 도말하시고 기억하지 않는다라고 말씀하셨습니다. И также Исайя 43:25 сказано, что Бог никогда не вспомнет наших грехов. 예레미야서 31장 34절에 보니까 하나님이 우리의 죄를 기억하지 않는다라고 말씀하셨습니다. Иеремии 31:34 сказано, что Бог никогда не вспомнит нашего беззакония. 미가서 7장 19절에 보니까 우리의 죄를 바다에 던져버렸다라고 표현하셨습니다. Михея 7:19 сказано, что Господь вверг наши грехи в пучину морскую. 다윗은 시편 103편 12절에
동에서 서로 던진 것처럼 우리의 죄를 멀리 던져버렸다라고 말씀하십니다. Также Псалом 102, 12 сказано, что Бог наши грехи удалит от нас, точно так же, как и далек север от юга. 사도 바울은 죄와 사망의 법에서 해방받았다라고 선언합니다. Римлянам 8 глава с 1 по 2 стих Павел говорил, что мы получили освобождение от закона греха и смерти. 요한 1서 1장 7절에 그 아들 예수의 피가 모든 사람의 죄를 깨끗게 했다라고 말씀하십니다. И также 1 Иоанна 1,7 сказано, что кровь Христа очищает нас от всякого греха. 요한 1서 1장 9절에 예수 믿는 우리가 자범죄를 지었을 때 그 죄를 깨닫고 돌이키면 하나님은 다시 용서하실 거라고 약속하셨습니다. И также 1 Иоанна 1,9 сказано, что если мы, которые получили спасение, снова согрешаем, и если мы осознаем свой грех и просим прощения у Бога, Бог прощает нас. 제가 이 기도의 비밀을 깨닫고 나서 제 마음에 하나님이 어떤 마음을 주셨냐면은 나는 이제 하나님이 주시는 응답받고 살겠다라는 새로운 자존심이 생겼습니다. Когда я познала тайну молитвы, во мне появилось такое чувство достоинства, и я поняла, что теперь я буду жить, получая ответы от Бога. 제가 자존감이 많이 낮았거든요. У меня появилось чувство 그리고 гордости. 쓸데없는 나 중심의 자존심을 가지고 있었어요. А раньше я имела такое просто 근데 제가 기도해서 гордость. 응답 계속 받아가면서 나는 하나님이 주시는 응답 받고 살아야 되는 사람이구나를 깨달았습니다. Если раньше у меня была просто какая-то непонятная гордость, а потом я, когда начала молиться Богу, у меня появилась истинная гордость, и я поняла, что я буду жить теперь, получая ответы от Бога. 얼마나 내 안에 자존감이 살아났냐. 내가 어떤 사람을 놓고 축복 기도하면은 반드시 하나님이 그 사람을 축복하신다라는 확신이 있습니다. Насколько у меня появилась уверенность в себе, да, что когда я молюсь молитвой благословения за другого человека, я на 100% уверена, что по этой молитве Бог благословит этого человека. 특히 저는 렘넌트를 위해서 많이 기도합니다. Особенно я очень много молюсь за ремнантов. 아이들이 잘 몰라요. 그러나 제가 진짜 렘넌트 놓고 축복 기도 많이 합니다. Ремнанты об этом не знают, но я по-настоящему очень много молюсь и 저는 우리 благословляю 교회 ремнантов. 성도님들 명단을 적어놓고 축복 기도 많이 합니다. И также я очень много молюсь молитвой благословения за верующих в церкви. 그리고 제가 전도 현장 가면은 많은 불신자들을 만났을 때 그 사람이 예수님을 영접하든 안 하든 항상 마지막에 손잡고 축복 기도해 주고 돌아옵니다. И также, когда я иду на местном действии и передаю благую весть неверующим людям, неважно, они принимают или нет, всегда я в конце нашей встречи беру их за руки и молюсь молитвой благословения. 제가 이 예수님의 피값으로 죄 사함을 받고 난 후에 저에게 어떤 마음이 생겼냐? 또 다른 누군가를 이해하고 용서해 줄 수 있는 자비심이 생겼습니다. И после того, как я поняла вот эту тайну, что Господь простил уже все мои грехи, что появилось у меня появилось такое чувство, что я теперь и могу тоже другого человека понять и простить. 저 사람이 저럴 수밖에 없는 창세기 3장 문제가 보여지기 시작했습니다. Почему? Потому что я начала видеть в людях, что они находятся в Бытие 3 главе, и поэтому просто не могут так не поступать со мной. 저렇게 살 수밖에 없는 사단의 권세 아래 묶여 있는 사실이 보여졌습니다. Я увидела, что люди живут под властью дьявола, и поэтому просто не могут так не поступать. 하나님을 떠나 있는 저 영혼이 너무 불쌍하다는 마음을 하나님 저에게 주셨습니다. Бог дал мне такое сердце, что я могу жалиться над людьми. 거짓말하고 도둑질하고 사람 죽이는 죄도 무서운 죄지만 진짜 죄는 예수 믿지 않는 원죄가 더 무섭다라는 사실을 하나님이 저에게 깨닫게 하셨습니다. Конечно, плохо как поступают люди, когда воруют, когда обманывают, когда убивают, да, но самый страшный грех — это грех неверия в Иисуса Христа. 그래서 예수님이 이렇게 모든 영혼들을 살리도록 기도하신 것처럼 저도 그런 부분에 있어서 많이 기도하는 편입니다. Как точно так же, как Иисус молился за то, чтобы были спасены многие люди, я тоже молюсь. И у меня вот появилось милосердие, вот внизу написано милосердие. 우리에게 어떤 문제가 와도 우리는 승리할 신분을 갖고 있습니다. Также мы с вами имеем статус победителей, неважно, какая проблема к нам придет. 반드시 이 부분에 네, 확신을 가지고 있어야 됩니다. И уверенность в победе у нас есть. 우리는 그리스도 밖이 아니고
그리스도 안에 있기 때문에 승리하는 겁니다. Мы с вами побеждаем. Почему? Потому что мы находимся не вне Христа, а внутри Христа. 여러분, 그리스도는 구원을 주시기에 완전하신 분입니다. И Христос является совершенным Спасителем. 그리스도는 우리의 영혼의 상태를 충분하게 할 수 있는 분입니다. И Христос — это тот, кто делает наше духовное состояние полноценным. 어떤 저주와 재앙도 그리스도 안에 있으면 안전합니다. Неважно, какая духовная проблема или проклятие бедствия сошло на вас, если вы находитесь внутри Христа, во Христе, тогда ничего страшного. 그래서 요한복음 16장 33절에 세상을 이기는 승리는 이것이니 우리의 믿음이다라고 말씀하셨습니다. Поэтому Иоанна 16:33 сказано, что побеждаем мир верою. 요한 1서 5장 4절에도 우리가 하나님을 믿는 믿음으로 승리한다라고 기록되어 있습니다. И даже 1 Иоанна 5:4 сказано, что тоже мы побеждаем мир верою. 고린도전서 10장 13절에는 감당할 시험 밖에는 주지 않고 피할 길을 준비하셔서 열어준다 하셨습니다. И также 1 Коринфянам 10:19 сказано, что Господь дает нам искушения, которые мы можем преодолеть. 마귀가 계속 우리를 시험하지만 성령 하나님이 우리를 보호하고 인도해 가십니다. Несмотря на то, что сатана постоянно нас искушает, но Дух Святой заботится о нас, бережет нас. 고린도후서 4장 7절로 9절에는 어떤 어려움과 핍박이 와도 우리 안에 보배 되신 그리스도가 함께하기 때문에 안전하다라고 말씀하십니다. Неважно, какое бы искушение, проблема и трудность не приходит к нам, но 2 Коринфянам 4, с 7 по 9 стих сказано, что Христос, который является сокровищем, пребывает внутри нас, и поэтому мы в безопасности. 우리가 살다 보면은 인생에 문제, 사건, 재앙이 올 수 있는데 미래와 희망을 주기 위해서 하나님이 허락하셨다라고 말씀하십니다. Нам, конечно, могут приходить какие-то проблемы, конфликты и трудности, но все это Бог дает для чего? Для того, чтобы дать нам будущность и надежда. Еремия 29:11. 욥기서 23장 10절에 욥에게 경제 문제 그리고 자녀가 다 죽고 자기 육신의 문제가 왔는데 하나님이 욥의 믿음을 단련시키기 위한 하나님의 계획이 있었음을 분명히 약속하고 있습니다. Иов 23:10 сказано, что Иов полностью потерял свое имение, все дети у него умерли, он имел плотские проблемы, но Иов признавался в том, что сейчас происходит его испытание, Бог его испытывает, его веру, и он выйдет как чистое золото. 로마서 8장 37절에는 어떤 어려움이 와도 넉넉히 이길 수 있는 힘을 하나님이 주신다 하셨습니다. Также Римлянам 8:37 сказано, что какое бы искушение ни пришло, Господь даст преодолеть это искушение. 출애굽기 14장 13절로 14절에 보니까 뒤에는 애국 군대가 쫓아오고 앞에는 홍해 바다가 막혀 있을 때 모세 기도하는 장면입니다. И также исход 14 главе 13 по 14 стих говорится о том, что израильский народ предстал перед Черным морем, а за ними гналось египетское войско, и Моисей молился. 여호와께서 싸우시는 것을 보라고 말했습니다. И Моисей сказал народу: смотрите, как Господь будет побороть за нас. 제가 이 성경 말씀 가지고 승리의 확신을 갖고 난 후에 하나님이 저에게 어떤 마음을 주셨냐면은 그리스도 안에서는 모든 걸 할 수 있구나 사도 바울이 고백했던 것처럼 그런 자긍심이 생겼습니다. Когда я убедилась вот в этих всех стихах, у меня появилась уверенность в победе. Тогда какое сердце мне Бог дал? Мне Бог дал сердце такое, что я могу все укрепляющее меня Иисусе Христе. Значит, мне 그다음에 появилось. 마지막으로 우리가 영적으로 싸워야 될 부분이 인도의 확신입니다. Значит, у меня появилась гордость. У меня появилась гордость, что я могу все укрепляющее меня Иисусе Христе. И последнее, пятое, это уверенность в 꼭 руководстве. 기억하셔야 됩니다. 삼조주를 Вы должны 해결하신 помнить. 그리스도가 우리와 함께 하십니다. Христос, который победил 3 проклятия, пребывает вместе с нами. 더 구체적으로 말하면 성삼위 하나님이 우리와 함께 하셔서 우리의 삶을 인도해 가십니다. Триединый Бог пребывает вместе с нами, и Он руководит нашей жизнью. 그래서 잠언서 3장 5절로 6절에 우리의 지혜와 명철을 의지하지 말고 범사에 하나님을 인정하라고 했습니다. Поэтому притча 3 глава с 5 по 6 стих сказано, чтобы мы отдали все Господу, все наши пути, и Он будет признавали Его на всех путях наших, и Он направит стези наши.
그러면 하나님이 그 길을 인도해 가신다고 약속하셨습니다. Бог обещает, что будет руководить нами. 요한복음 14장 26절에 우리 안에 보혜사 성령이 들어오셔서 가르치시고 깨닫게 하시고 알려주십니다. Также Иоанна 14:26 сказано, что Дух Святой будет пребывать внутри нас, Он будет нам все напоминать и будет нас учить. 잠언서 16장 9절에 우리 사람이 마음에 많은 계획을 세워도 그 걸음을 인도하시는 분은 하나님이다. 이렇게 기록되어 있습니다. И также в притче 16:9 сказано, что несмотря на то, что люди строят планы, но Господь управляет шествием их. 제가 어려움 당할 때 이사야 41장 10절 붙잡고 많은 응답을 받았습니다. Когда ко мне приходили трудности, я всегда держалась за Исаия 41:10 и получила много ответов. 두려워하지 말고 놀라지 말라 말씀하십니다. Бог говорит: не бойся и не смущайся. 그 말은 우리 인생에 두렵고 놀랄 일들이 많이 생기죠. Почему? Потому что в нашей жизни много появляется происшествий, когда мы можем бояться и смущаться. 내가 너의 하나님이라고 말합니다. Бог говорит: я Бог твой. 내가 너와 함께 한다고 약속하십니다. Бог обещает, что я буду с тобою. 의로운 오른손으로 붙잡아주고 진짜 도와준다고 약속하셨습니다. Бог обещает, что я укреплю тебя и помогу тебе. 하나님이 위드 임마누엘 언네스로 실제로 우리와 함께 하십니다. Бог реально пребывает вместе с нами в благословением Вид, Иммануил и Иванес. 그래서 빌립보서 1장 6절에 우리 인생 여정을 끝까지 인도해 가실 거라 약속하셨습니다. И даже Филиппийцам 1:6 Бог обещал, что будет вести нас до конца. 빌립보서 2장 13절에 우리 안에 행하시는 분은 하나님인데 한 사람 한 사람을 향한 하나님의 소원을 담아놓고 우리를 인도해 갈 거라고 약속하셨습니다. И также Филиппийцам 2:13 сказано, что все хотения и желания, которые производит нас Бог, Он сам производит, поэтому Он будет вести до конца и будет сам совершать. 제가 시편 중에 제일 좋아하는 성경 말씀이 시편 23편 1절로 6절입니다. Из псалмов больше всего мне нравится 22-й псалом с 1 по 6 стих. 다윗의 신앙 고백이 여러 개 기록되어 있습니다. Здесь описано вероисповедание Давида. 사울 왕이 몇천 명의 군사를 데리고 다윗을 죽이려고 이렇게 쫓아다닐 때입니다. Саул, царь, хотел убить Давида, и он погнался за ним с войском. 여호와가 나의 목자라고 고백했습니다. Но Давид говорил: Господь пастырь мой. 사망의 길로 가도 그곳에 하나님이 함께 하신다라고 고백했습니다. Он сказал, что если я даже пойду в долину смертной тени, я не убоюсь зла. 하나님이 때로는 지팡이로 때로는 막대기로 자기를 안전을 보호하신다고 고백했습니다. Потому что ты со мной, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. 원수 앞에서 자기에게 상을 베풀어 준다라고 고백했습니다. И также он сказал, что перед врагами ты меня умастишь елеем голову мою. 지금부터 영원까지 함께 하실 거라 고백했습니다. И также Давид сказал, что он будет с Богом вечно. 제가 이 성령이 나를 인도한다라는 그 사실을 알고 그때부터는 근심 걱정이 다 사라졌습니다. Когда я поняла, что Дух Святой руководит мной, тогда у меня исчезли все переживания и беспокойство. 그때부터 이제 제가 주인 바꾸는 기도를 많이 합니다. И тогда я очень много молилась молитвой изменения моего хозяина. 내 생각을 내려놓고 강단 말씀 붙잡으려고 합니다. Я молилась: Господь, помоги мне оставить свои мысли и уходить за слово с кафедры. 제가 이제 주일학교 사역하면서 큰 행사를 인도할 때가 있습니다. Вот, допустим, когда я служила и вела воскресную школу, у нас было одно большое мероприятие. 아무래도 전도사이기 때문에 어떻게 해야 되겠다라는 많은 생각들을 하게 됩니다. И когда мы, получается, какое-то организуем мероприятие, у нас много всяких мыслей, есть идеи, как нужно организовать это мероприятие. 어느 날 말씀을 듣는데 생각을 많이 하지 말고 기도를 하라 하더라고요. Но однажды я услышала слово такое: не думайте, а молитесь. 그래서 생각하지 않고 계속 기도했습니다. Поэтому я перестала думать об этом и стала молиться. 그랬더니 하나님이 저에게 말씀으로 답을 주셨습니다. И поэтому Бог дал мне ответ словом. 저도 내 입장이라는 게 있습니다. Тоже у меня есть своя какая-то позиция. 사실은 내 입장과 상대방의 입장이 다르기 때문에 갈등이 오더라고요. Какое-то мнение. И так как мое мнение отличается от мнения других людей, поэтому приходят конфликты. 그래서 그때부터 하나님의 뜻이 뭘까 질문하기 시작했습니다. И поэтому я всегда, когда приходит конфликт, спрашиваю: а в чем же заключается Божья воля?
그랬더니 하나님이 저에게 네 영적 상태를 바꿔라 이렇게 답을 주셨어요. И тогда Бог мне дает такой ответ. Нужно изменить твое духовное состояние. 저도 나름대로 저의 인생 계획이 있습니다. И также, конечно, я тоже строю какие-то планы на свою жизнь. 근데 어느 날 잠언서를 쭉 읽어가는데 뭐 아무리 우리 마음에 많은 계획을 세워도 하나님의 뜻만 이루어지고 네가 많은 계획을 세워도 그 걸음을 인도하시는 분이 하나님이다. 그때 제가 깨달았습니다. И когда я читала притчи, я поняла, что несмотря на то, что, может быть, мы построим какие-то планы, может быть, что-то о чем-то думаем, мечтаем, но все равно будет все по воле Божьей, все равно Бог управляет шествием всех людей. 사실은 내가 계획하는 것들은 내 상처예요. На самом деле, мои планы — это мои раны, 그리고 진짜 보면은 제 동기예요. и это мои мотивы. 그때부터 하나님께 질문했습니다. 그러면 하나님의 뜻은 숨은 뜻은 뭡니까? 하나님의 숨은 И 계획. тогда я спрашиваю Бога, а в чем же заключается Божий скрытый план, Божья скрытая воля? 그리고 네 번째는 제 주장을 하게 됐습니다. И дальше моя позиция. 근데 하나님이 저에게 말씀으로 하나님의 소원을 마음에 담으라고 언약을 주셨습니다. И тогда Бог через слово мне сказал, что необходимо Божье желание вложить в свое сердце. 그래서 저는 계속 내 영적 상태와 생각과 마음의 상태를 바꾸기 위해서 이렇게 주인을 바꾸는 기도를 많이 하는 편입니다. Вот я много молюсь за то, чтобы изменялся хозяин моей жизни, за то, чтобы изменять состояние моего духа, моих мыслей, моего сердца. 제가 어느 날 말씀을 붙잡고 기도하니까 말씀이 이루어지는 거예요. 그러니까 내 생각이 너무 부끄러웠어요. Вот я молилась за Слово Божье, держа за Слово Божье молилась и получила ответ, и тогда мне стало стыдно за то, что у меня есть много каких-то своих мыслей. 제가 하나님의 뜻을 놓고 기도했는데 저에게 응답이 오니까 너무 기뻤어요. Когда я молилась за исполнение Божьей воли, и пришел ответ, мне было очень радостно. 하나님의 계획이 세계복음화라는 사실을 알고 난 후부터 저는 비록 연약하고 부족하지만 내 가슴 속에 그 언약을 담고 기도하게 됐어요. Божий план — это всемирная евангелизация, несмотря на то, что я, может быть, слабая, немощная, у меня есть недостатки, но я вложила в свое сердце этот завет и молилась. 그리고 성경을 자세히 보니까 7명의 렘넌트들이 하나님의 언약을 소원으로 붙잡고 인생 여정을 갖고 나른 게 보여졌습니다. И потом я увидела, что, оказывается, 7 раментов библейских, они тоже вложили в свое сердце Божье желание и молились и жили, взирая на это желание. 제가 요셉과 요셉의 형들을 보면서 요셉의 형들은 내가 주인된 상태에서 살았고 아 요셉은 하나님이 주인된 영적 상태를 가지고 살았구나. 이게 이제 성경 보면서 보여지기 시작했습니다. Я, прочитав Библию, поняла, что братья Иосифа, они были в каком духовном состоянии? Они были сами хозяева себе, да? А Иосиф, у него хозяин был Бог. 제가 다윗과 사울왕을 보면서 아 다윗은 진짜 모든 일에 하나님의 절대 주권과 하나님의 함께 하심을 누렸는데 사울왕은 이렇게 내 생각에 사로잡혀서 마귀한테 쓰임 받았다라는 게 보여졌습니다. И даже когда я читала Библию, я поняла, что Давид по-настоящему сделал своим хозяином Господа. Он признавал Божий абсолютный суверенитет, он признавал, что только Бог все совершает по своей воле. А Саул, напротив, был в таком духовном состоянии, когда у него много очень было своих каких-то мыслей, своего мнения, и поэтому он был используем дьяволом. 제가 다니엘서를 읽으면서 다니엘과 세 친구는 진짜 하나님이 주인된 삶을 살았구나 이것들이 보여지기 시작했습니다. Даже когда я почитала книгу Даниила, я поняла, что, оказывается, Даниил и 3 друга жили такой жизнью, когда их хозяином стал Бог. 그래서 제 마음에 나는 하나님과 위드, 임마누엘, 원네스 하면서 여정을 갈 거다. 이렇게 마음의 고백을 많이 합니다. И поэтому я всегда очень много исповедую и говорю, что я буду жить эту жизнь, идя путешествием, наслаждаясь благословением Виз, Иммануил и Ваннес. 저에게 문제가 오거나 사건이 생기거나 갈등이 오거나 위기가 오면은 4가지의 눈으로 봅니다. Если ко мне приходит проблема, событие какое-то, конфликт или кризис, тогда я вижу это через 4 вида 제일 처음에 복음의 눈으로 взглядов. 저의 영적 4 상태를 보려고 합니다. Первый взгляд — это взгляд благой вести. Я смотрю на свое духовное состояние. 그리고 두 번째는 하나님의 말씀 속에서 답을 찾습니다.
Во-вторых, я через Слово Божье ищу ответ. 그리고 기도로 이 문제를 해결하려고 집중해서 기도합니다. И даже я сосредоточенно молюсь для того, чтобы эта проблема решилась. 그리고 하나님의 숨은 계획을 찾아야 되니까 전도의 관점으로 이 문제와 사건을 보려고 합니다. И даже должен исполниться Божий план, то есть должен совершиться проповедование, поэтому я всегда молюсь за то, чтобы исполнился Божий план. С точки зрения проповедования молюсь всегда. 그래서 결론에 보시면 문제가 오면 말씀으로 답을 찾아라고 전도자가 답을 줬습니다. Поэтому, как сказано в заключении, если пришла проблема, необходимо дать ответ словом. 하나님이 우리와 함께하기 때문입니다. Почему? Потому что Бог пребывает вместе с нами. 갈등이 오면은 우리 자신을 갱신해야 될 축복이 있습니다. 왜? 하나님이 다 알고 있기 때문입니다. Если пришел конфликт, значит, это благословение для давления. Почему? Потому что Бог все знает. 위기가 오면은 하나님의 능력을 체험할 기회입니다. 그 이유는 하나님은 모든 것을 하실 수 있습니다. А когда пришел кризис, это значит, пришел шанс испытать Божью силу. Почему? Потому что Бог все может сделать. 마지막으로 우리에게 크고 작은 사건이 왔을 때는 하나님의 선하고 완전한 계획이 숨겨져 있습니다. И в-четвертых, если пришло какое-то событие, в каждом событии есть Божий скрытый план. 사도 바울이 아시아의 지역에 복음 전하러 갔는데 성령께서 문을 막으시고 마게도냐로 인도한 것처럼 하나님의 숨은 계획이 있습니다. Непременно есть Божий скрытый план, точно так же, как и когда-то Павел хотел отправиться в Асию для проповедования, но Бог закрыл для него дверь в Асию и открыл дверь в Македонию. 제가 기도하고 마치도록 하겠습니다. Я помолюсь и закончим. 살아계신 하나님, 오늘 이 늦은 시간에도 우리가 함께 하나님 말씀 나누도록 은혜 주심 감사합니다. Господи, даже в это позднее время благодарим Тебя за благодать, что мы могли послушать Слово Твое. 정확한 복음 말씀이 우리에게 먼저 편집, 설계, 디자인 되어지는 은혜를 허락하여 주옵소서. Господи, дай нам прежде всего нам благодать, чтобы мы могли значит, подытожить Слово Божье, чтобы мы могли запланировать и создать дизайн. 원색 복음을 누리는 전도자의 여정을 가도록 인도하여 주옵소서. Веди нас, чтобы мы были такими благовестниками, которые передают только чистую благую весть. 현장에 유일성의 복음을 전할 수 있도록 전도문을 열어 주옵소서. Господи, Ты открой двери проповедания на местах действия. 우리가 기도하고 사역하는 우리 후대에게 순수 복음이 전달되도록 역사하여 주옵소서. Господь, Ты воздействуй, чтобы тем ремнантам, для которых мы служим, была передана чистая благая весть. 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Молимся во имя живого Господа Иисуса Христа.